И где-то через минут 40 я выкинула и забыла про это совсем. Вечером я вспомнила, когда уже поужинала, да? Думаю, надо полоснуть, я же вырвала зуб. У меня вообще после наркоза, вот укола, вообще даже я забыла, что вырвала, у меня место даже не болело. Вот раньше как вырвешь, еще на следующий день ноет, болит, а этот раз я вообще ничего не почувствовала. Бронхит через сколько времени пошел? Бронхит? Нет, астма. Астма, но у меня еще есть. У меня сильная, это, с утра 3-й месяц. Ну все тогда. Через 10 дней, да, я говорю, у меня прошли хрипы. И легче мне стало. Я потом не стала употреблять вот свой ингалятор. Я звоню Айгуле. Айгуля говорит, я говорю, уже задыхаюсь не могу. Нет, вы не употребляете. И я дальше это. Года. Вот такая я была до начала приема. Я в этом платье дважды ушита, специально одела это платье. Я вот тут изначально весила 135 килограмм, потеряла 15, но это еще не все. То есть у меня ушли объемы больше, понимаете, я начала сдуваться просто-напросто. У меня начала расти мышечная масса. То есть жир уходит, а мышечная масса нарастает. И поэтому, как бы 15 килограмм вроде бы немного, а вот, ну вот видите, как очень много, очень сильно. Меня даже не узнают мои бывшие сотрудники, когда я иду по городу. Я когда выставила в интернет эту фотографию, на этой фотографии наши партнеры очень много подписали людей. Вот. Что еще хочу сказать? Значит, боль в спине страшенная. Мне вот я сейчас на костыле хожу, я жду операцию, чтобы поменять сустав. И из-за того, что ну, вот хожу на костыле, у меня сильная боль в спине. Эта боль прошла. Я работаю массажистом, дома подрабатываю, я стала больше работать. Значит, желудочно-кишечный тракт у меня восстановился, давление вообще перестала пить. Вы представляете, я забываю утром, капсулу выпила, а гипотензивный забываю, вечером вспоминаю. Давление вообще не поднимается. Ну, сахар у меня всегда был в норме. Так, что еще? Ну, это только то, что я помню. Укрепились волосы и ногти. Теперь 2-3 слова по моим партнерам, которые в моей команде. У одной женщины из другого региона на 3-й неделе пошел песок. И песок, то есть человек не знал, что у нее камни в почках. Она говорит, что такое, пошла в туалет, прямо вот стучит об унитаз. Говорит, зашла в душ, говорит, подмывает, говорит, и камешек выпал. Она этот камешек мне привезла сюда в Астану, развернула, мы его там разглядывали, вы не представляете, это такое было счастье для нее. Она говорит, как я сплю хорошо, говорит, тоже желудочно-кишечный тракт восстановила. В общем, там очень много результатов. Волосы, она приезжала, у нее редкие волосы. Она у меня была вот позавчера, у нее густые волосы такие, она прям такая молодая. Я говорю, Лена, ты прям меняешься на глазах. Теперь подруга моя перенесла тяжелейшую тромболегочную эмболию. Ее у нас в городе еле-еле спасли. Мы прям уже все думали, что не смогут спасти. И я ей привезла эти капсулы, говорю, знаешь что, давай восстанавливайся. Она задыхалась, прям она на 2-й этаж поднимается и задыхается. Она начала принимать, она уже в другом регионе живет. И у нее дыхание восстановилось. Она говорит, как мне хорошо. Я, говорит, по стадиону, говорит, теперь пешком наматываю круги. То есть она звонит, говорит, Лариса, у меня капсулы кончились, пожалуйста, там все как бы вот это налаживается. Результаты просто потрясающие. Мой муж принимает, тоже говорит, энергия появилась. У меня дочь тоже такая полноватая, но не может родить. Я говорю, так, пьем капсулы и надеемся, что ну, все будет нормально. Она начала худеть, это прям заметно тоже. Говорит, мама, говорит, на работе, говорит, такая энергия, говорит, тоже бухгалтером работает, столько много успеваю делать и дома, как бы все. Я благодарна людям, которые меня пригласили сюда, благодарна Эрику Капрарусу, производству, которое наладило такую супер капсулу. И всем вам желаю крепкого здоровья и счастья.